Хотел показать все преимущества немецкой сборки. Немецкий автомобиль дорогой, все, дисочки черные, полосочки там. Все по красоте, да? Преимущества немецкой сборки. Знаете какие? Пробег 13667. Да? Вот они, преимущества немецкой сборки, они вот они. Слышите? Если кто думает, что это петли, да? Вот оно. Немецкое качество. Слышите, да? Шифонер. Трещит как. Если кто не услышал. Качественная немецкая сборка. Сука. 13 тысяч пробег, да? Немецкое качество. А говорят, в Калине делают. Плохо. А оно в Мюнхене та же херня. В принципе, все пока. За сим прощаюсь.